Далі підготовка такого заходу це величезна колосальна робота. до докупи треба неймовірну кількість людей організувати належним чином. Як це? Атлас Вікенд» — це наш улюблений проєкт. Мій особисто я його просто обожнюю. Я розумію, наскільки це дуже важлива кропітка праця, наскільки це просто нереально це організувати. Це дуже круто, що в Україні є такі проекти. Цього року ми робили сезону разом з мастеркардом щодбанком. Нормальна підготовка це два десь місяці. Планируем монтаж и планируем вообще э, как минимум за полгода. То есть ставятся задачи по каждой локации. Весь монтаж, который происходит уже непосредственно на площадке, он занимает более месяца. Оборудование сами придумаем и делаем. За раз 150-200 килограмм свинины уходит. Мы поставили за моту вырастить 2 миллиона предприятий. Що необхідно для того, щоб цей процес відбувався активно? Я думаю, що треба не заважати просто на рівні держави, умовно. Звісно, всі кажуть, що держава має допомагати, але е, мені здається, що наші люди настільки талановиті, креативні і е, працьовиті, що їм просто потрібно не заважати і ну, вони самі збудують цю країну. Наприклад, іншим фестивалям потрібно там. Не знаю, 20 років щоб стати крутими, там як Сіґіт чи інші, да але Атлас це вже зробив за буквально три роки. І це ну це відрізняє українських підприємців від інших мені здається, Тим що вони дуже сміливі, дуже талановиті і не бояться ніяких перешкод. обрезать им крылья и творческий поток. <laughs> Вы знаете, я думаю, что мы к этому ну, придем, мы должны к этому прийти, потому что мы развиваемся, и Украина достаточно молодое, активное государство. Должны быть более лояльные условия, наверное, для людей. Понизить ставки какие-то там, может быть, ну не знаю, может увеличить сумму или, ну вот, что какие-то такие моменты. Работа с фестивалями. Це акцент на просування власного бренду, чи дохід. Улюблений захід просто, більш атмосферний. Ти просто хочеш тут бути. Тому Він більш іміджовий. Він не може кажучи, що він дохідний. Ні, ну це непосредственно заробити доход, тобто да. це наша ніша, і ми тут хочемо заробити, ну і заробляємо. Наш посыл все-таки это организовать эту локацию, стать узнаваемыми и больше продвигать. То, что мы зарабатываем на этом, это наш бонус очень приятный, это наша окупаемость. Но мы не плачем, если мы не заработали того, чего хотели, скажем так. Наверное, по большей части уже и заработать, и, и, и имя, заработать новых людей привлечь. Ну, никогда не бывает лишним. Тем более на массовых мероприятиях, когда на Лего-Винника приходит 170 тысяч человек, да. Кто-то из них точно увидит наше название, попробует нашу еду, скажет, что это классно, и придет к нам обратно в кафе. Ради этого мы тоже здесь. Это имиджевое, конечно, поэтому мы инвестируем в какие-то инсталляции, в какие большое количество людей, чтобы сервис был хороший, чтобы показать себя с наилучшей стороны. Если вы идете сильно в плюс на этих фестивалях, значит, вы слишком мало уделили времени, ну, и денег, качеств. Плюс-минус должен быть такой хороший ноль. Ноль с точки зрения вложений, но очень большой плюс с точки зрения инвестиций в узнаваемость и рекламу. У нас есть гастробар на Подоле, и мы изначально выбрали для себя э, систему э, промоушена. Это участие в уличных фестивалях. Фестивали уличной еды стали для нас хорошим стартом для того, чтобы нас узнали. продвижение, популяризация, поиск бизнес-партнеров, всевозможно. Вы знаете, это симбиоз. Это и промоушен, ну и, естественно, доход. Мы не и для себя, и как бы финансовый момент тоже интересен какой-то. Потреба в каких инвестициях существует? И на что они идут? Тут все видно. Ну, вот, допустим, этот мангал, он стоит энную сумму денег, за которую можно хорошую иномарку купить, скажу честно. Хорошую иномарку. Отбивается в течение года. Основные инвестиции – это декор этой зоны, это техническая частина, то есть это светло, это мебли, это оренда, это логистика, это техническая команда. Самые большие инвестиции, если говорить о всеукраинском масштабе, то это в первую очередь на организацию и на сбор людей. Плюс, конечно же, это маркетинг. Начиная от флаеров и сертификатов, заканчивая сувенирной продукцией. Вы видите, что я, в общем-то, вся яркий представитель всех этих штук. Это все, в общем-то, тоже инвестиции. Это может быть, знаете, от 5 до 150 тысяч, вот так я могу сказать. Да, гривен. Аренда, аренда и, ну, аренда, то есть, ну, то есть у нас вот просто инвестиция, оно аренда. Как для фестиваля это, понятное дело, оборудование. Основные инвестиции – это наш персонал, конечно же, ребята, которые с нами работают. Будет инвестиция в морозильную камеру и инвестиция в закупку товара. Тысяча полтора євро достаточно. Инвестиции в основном идут, конечно же, по нашей части. Это на улучшение. качество света и звука. Все артисты, которые привозятся из-за рубежа, у них райдера а, на порядок выше, чем наши. Поэтому требования выше и нужно оборудование, оно дороже. Как бы его нужно по каждый год усовершенствовать, увеличивать в количестве как минимум. Как банк может допомогти предпринимателю початки? именно моему бизнесу необходимо, чтобы не было задержек с эквайрингом, была хорошая подушка по ну, быстрому кредиту, чтобы мы взяли, вложили, например, в этот фестиваль по кредиту деньги, отбили на фестивале и вернули их. Это самые такие минимальные штуки, которые есть, чтобы можно было быстро достать деньги, чтобы можно быстро положить деньги, просто скорость. Чем меньше бюрократической вот этой возни банковской, тем лучше. Точка це е, велика точка продажу. Одна з найбільших тут точок продажу. Банк дуже допомагає тим, що він переходить все в безготівкові платежі. Зараз це просто небагато підвищує всі обсяги продажів, тому що дуже багато іноземців, які ну в них просто немає готівки, і ну це просто зручно. Вже вся країна власне на це переходить. Тому це такий дуже важливий крок впровадження там терміналів для всіх. Работу мы свою любим, хотелось бы этот бизнес в Украине развивать, но, к сожалению, приходится э, рассчитывать только на свои силы и вкладывать инвестиции э, с тех проектов, которые были реализованы. Правительство должно как-то помочь среднему бизнесу, малому бизнесу. Я не знаю, меньше налогов, мне кажется, меньше. Ну, для, для хотя бы на минимальных моментах, на минимум, это будет проще. Два года назад, по-моему, мы поставили всем терминалы. Мы все были против. Это удобнее, чем рассчитываться деньгами, но люди пока об этом не знают. Для них это что-то новое, и они все вот прям скукоживаются. Вот все заработало. Ну вот прям класс. Вот прям хочу похвалить, потому что все было вот на высшем уровне. Сложно э, ребятам, молодым. Я думаю, що от, прям, якщо б це було все так просто, як з терміналами, що ти нікуди не їздиш, не їздиш мільйон, час, і... а предлагали, то я думаю, що от, це фінансування теж було б дуже интересно. Які ризики? і Чому вони виникають? В івент-бізнесі завжди є ризики. Це, ну, це така рулетка. Тобто основні звісно, ризики. Це погода, ну насправді на, е, на фестивалі може статися що завгодно. Може не прилетіти артист, тому що у нього там щось сталося, чи літак не сів. Тобто ризиків дуже дуже багато. Все завжди не по плану, але це й круто. Ризик в тому, що, звісно, чим більше інвестуєш, тим більше ти хочеш вернуть ці дії. Наш второй фестиваль два дні. лив дощ. Ми стояли по коліна в воді. дождь заливал на все оборудование, то есть даже особо готовить было, не было возможности. И люди не могли к нам подойти, потому что мы в озере воды плавали два дня,